Всем привет! Сегодня я вам покажу на обзоре моего любимца. Это смартфон от компании китайской компании Xiaomi. Очень люблю эту фирму, так как выпускают весьма качественные, очень такие высокопроизводительные телефоны. Это Xiaomi Mi Note LTE. Да. Вот такой он. в белом цвете у меня с двух сторон горило стекло, задняя крышка также стеклянная. Передняя тоже тройная горилла. Ну, Имеет алюминиевый каркас. Здесь он полностью выполнен из цельного куска алюминия. Все клеится именно к нему. Крышка задняя съемная. Батарея, не... Батарея также съемная, но на шлейфе да, находится под крышкой. Телефон очень классный. Мне он очень нравится. Снизу есть у нас разъем мини-USB и также стереодинамик стерео, кстати, не моно, да, сверху разъем 3,5 мм под гарнитуру, с правой стороны у нас качей до громкости и кнопка питания. Вот такой гаджет, есть две камеры фронтальная и лицевая и фронтальная, также есть датчик приближения ну и все остальное. Установил, пробовал тушку, решил его протестировать. Он мне выдал вот такой результат. 48 48362 попугая. Да. по рейтингу он у нас оказался на 26 месте. Вот он, 26 месте, фактически на уровне там Meizu M3 02 обогнал, но не дошел до MX5 Meizu. Так что, такой гаджет по информации значит производительность Xiaomi модель Mi Note LTE на версии Android шестерочка уже стоит процессор процессор Qualcomm Smart Dragon 801 графическое ядро Adreno 320, 330 разрешение экрана Full HD 1080 на 1920 Реально 13-мегапиксельная камера без интерполяции снимает очень классно. Есть еще также камера для видеосвязи 5-мегапиксельная. Память оперативной памяти планшет получил 3 гигабайта, а вот встроенной памяти у него один диск на 64 гига, из которых доступно 50... 55. Гигабайт для установки приложений, закачки фильма, того всего остального. Очень удобно, поверьте. К примеру, у меня есть приложение, например, такое как Зона, да, которое качает фильмы. Зона качает фильмы э, себе в свою папку, которая устанавливается на память устройства. Если, к примеру, у вас в памяти всего лишь там 8 гигабайт, из которых 5 доступно, то поверьте, это будет весьма дискомфортно. Но есть такие приложения, которые закачиваются именно в память смартфона. Так, далее. Процессор уже поговорили. 4 ядра. Э -э -э, дисплей Теретеры. Поговорили. А, плотность пикселей 440 dpi на да. тест мультитача. В реальности здесь стоит 10-точечный мультитач, но мне удалось добиться 9 точек видите, ну, в реальности один раз добился 10. Да, ну, в принципе, для игры хватает и трех пальцев как обычно. Да, как обычно. Есть хороший GPS модуль. Да, вот видео снимает видео 4К уже. Фотография. Вот видите, матрица XMOR. Да. То есть камера здесь good, very good. Батарея 3 ампера. В принципе хватает достаточно долго на играх порядка двух часов, на видео через Wi-Fi около четырех часов. Ну, в принципе чего стоит ожидать. GPS глонасс Такси. Три датчики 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 датчики, но это все неинтересно, да. Что еще? Очень нравится Ми. Mi прошивки очень нравятся, так как они имеют очень много тем, очень много обоев, очень много разных обуды. Мне это очень нравится. Есть, короче, в этом э, фишка Mi -клод. Это клон с iCode, как на айфонах, только Mi -клод. То есть телефон можно заблокировать и разлочить только через Mi На Это есть в настройках этого смартфона. Что еще он что еще ну в принципе ничего такого больше сказать он не могу работает идеально не тупит не тормозит очень шустро есть один баг в этом телефоне сейчас я вам его покажу на чем бы показать на чем бы вот к примеру к примеру возьмем к примеру это приложение запустим фильм какой-нибудь сейчас секундочку найдем какой-нибудь фильмец вот в этом телефоне не работает э, видите датчик направления то есть если я переверну смартфон то фильм будет идти все равно в том же состоянии в котором я его открыл то есть вот так горизонтально да. то есть при перевороте нужно да. Но, признаки вот, сожалеет и не, не переворачивается он да. преимущество собрания переворачивается только э, в самом встроенном плеере например если этот фильм открою через галерею к примеру ну, давай. сейчас откроем его через галерею например этот же фильм то есть он уже, видите, он уже автоматом перевернулся, но только в плеере. Вот, за первый месяц. Да, не только в плеере. Так же самое по поводу фотографий. С фотографиями вообще трабл через галерею они не переворачиваются. Но это баг этой операционной системы. Кстати, я уже ловил несколько фотообновлений. И, увы, обновления этому не, перевороты перевороту экрана не способствует хотя у меня в настройках стоит автопереворот да но он как бы не работает да вот такой аппарат спасибо всем за внимание за то что выслушали посмотрели всем пока